Радость простого человеческого дня в обычных моментах. Вот приехала на море, вокруг тишина и покой. Мои любимые деревья березки. Я иду, вдыхаю этот морской воздух. Что еще нужно для простого человеческого счастья? Где та грань, которая определяет, где хорошо, где плохо, где легко, где тяжело, где красиво, где некрасиво. Только вы выбираете, чем наполнить ваш день, ваши моменты, которые сделают вас поистине счастливым. Для этого не надо много денег, для этого не надо, даже друзей не надо. Достаточно вы и вашего духа, который ведет вас по жизни. Всем красивого, замечательного дня. Быть в радости и в благости, в гармонии с собой.